Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна, хорошей, доброй песни. Здравствуйте. Сегодня мы находимся в новой студии, а находимся потому, что у нас сегодня большой коллектив и в ту студию не помещается. Студию нам предоставило любезно кафе «Кантри», что находится в Кременкуле, и здесь у нас тепло и уютно. Я должен сказать, что на улице мороз, да, у нас тепло, и гармошка играет, и хорошая песня живет. И вот сегодня у нас не одна гармошка играет, а много инструментов, русских народных инструментов, потому что в гости к нам пришел инструментальная группа ансамбля танца «Урал», а точнее, вот они, красавцы, сидят, и во главе с художественным руководителем Валерием Останиным. Здравствуйте, Сергей Николаевич. Здравствуйте, Геннадий Иванович. Здравствуйте. Несколько слов расскажи, Валера, про своих участников вашего ансамбля. Ну, во-первых, мы очень рады, что вы нас пригласили на эту передачу, которую смотрят наши мамы, наши бабушки, не отрываясь от экранов, слушают народное творчество. Естественно, сами любят подпеть за столом эти песни. Я думаю, так же, как и все телезрители, которые смотрят вашу передачу. Я бы хотел представить наших участников, своих коллег и своих друзей. Добрая прима Татьяна Потапова, выпускница Уральской консерватории. Ирина Елисеева, выпускница Академии, но играет у нас на домре альт. Еще одна у нас красавица, это Наташа Час, синтезатор. Это наши самые любимые и самые красивые музыканты, ну я не боюсь этого слова, на всем Урале. Пусть не обижаются все красавицы, но наши девушки самые красивые. Мы их так и выбирали, по красоте сначала. А потом уже послушали, что они умеют. Вот. Продолжу представлять музыкантов. На баяне играет Евгений Васильев. Прекрасный баянист, мой друг. Вот недавно пришел к нам коллектив Тимошин Виталий. Прекрасный баянист, я думаю, он у нас останется надолго. У нас музыканты работают очень долго. Текучесть у нас очень маленькая в сравнении с другими коллективами, потому что мы все не только на работу приходим, а еще и дружим. Собираемся, музицируем, празднуем дни рождения, Новый год. Сергей Николаевич этому свидетель. Вот. На бас-гитаре играет Виталий Мансуров. Прекрасный человек, замечательный музыкант. Тоже недавно в коллективе, но мы очень его любим уже. И вот наш любимчик – это Комиссаров Александр, ударный. Вот такой у нас коллектив. Мы все, еще раз повторю, дружим, собираемся. Веселый, дружный, молодой, способный, очень талантливый. И мы вам желаем дальнейших успехов, творческих, здоровья крепкого, всех самых лучших благ. И вот этот ансамбль, он умеет играть абсолютно любую музыку. Вы сейчас в этом убедитесь, что они умеют не только аккомпанировать танцам, но и играть и народные произведения, и эстрадные произведения, и аккомпанировать солистам. Это уникальный ансамбль. И особенно они умеют поднимать настроение. Вот сейчас мы в этом с вами и убедимся.
Должен сказать, что хочется не только слушать, но и плясать, это точно. Мы только что услышали с вами уральскую плясовую, такую задорную, боевую вещь. Расскажите несколько слов про это произведение. С радостью, потому что это произведение написал мой преподаватель. Когда я учился в музыкальном училище, мне посчастливилось учиться у Валентина Лаптева. И я не знал, что он композитор. Он увел у меня инструментовку. Вот. А когда мы заиграли, я увидел автора, то, конечно, удивился. Это произведение с годами эволюционировало, вот превратилось в то произведение, которое сейчас стало. Потому что со временем приходится наращивать репертуар, делать его разнообразнее. Вот. Сначала это делал я, потом пришел Женя, мы с ним начали это еще лучше. А когда Наташа у нас начала делать аранжировки, мы услышали, как здорово она это делает, и уступили это право ей. Вот Наташа Час сделала аранжировку для попурри на тему «Битлз». Это эстрадное произведение совершенно другого характера. Послушайте, вот как оно звучит в исполнении этого коллектива.
Музыка Битлз, конечно, очень популярна для людей любого возраста в нашей стране. И вообще интересно слушать ее в переложении для народных инструментов. Причем молодых исполнителей вот таких вот, это здорово слушается. Просто Да, но я вот знаю, что ваш коллектив часто гастролирует не только по нашей стране, но и за рубежом. Интересно знать, где вы были, где побывали, как вас принимают за рубежом. Мы побывали в Америке, во Франции, в Бельгии, в Италии, Испании. наверное, проще сказать, где они не были. Да. А принимают народную музыку, вот наши народные инструменты русские? Как относятся иностранцы к вашей музыке? Все просто в восторге. Всегда полный зал, зрители настолько внимательные и отзывчивы. Очень приятно работать в этих странах. А мы, как всегда, гордимся нашими артистами уральскими. Хочется аплодировать. Вот сегодня вы в необычной такой обстановке, в кафе, просто так, онлайн, как это говорят, любят говорить молодежь, да? Вот здесь и сейчас звучат народные инструменты, зарубежная музыка, наша народная музыка. Мне довелось поработать в этом коллективе. Я вспоминаю те времена с большой теплотой, с большой радостью. И вот руки у меня чешутся, чтобы поиграть. Ребята, возьмете меня поиграть с собой? Возьмем. Давайте сыграем вместе. Давайте сыграем. Давай, Сергей Николаевич, покажи. Класс. Отвел душу. Ой, ну отдохни, отдохни. Вы знаете, вот за многие года действия клуба «Гармонь» областного вместе с Виталием Абрамовичем Вольфовичем мы проводили различные формы концертов. Это были и музыкальные ринги, с Валерием Ярушиным, допустим, Митрофановна соревновалась. Ну, понятно, что победила дружба, но народу нравилось, когда попроще артист, конечно, ему хлопали громче, принимали интереснее. Вот сегодня профессиональный коллектив. Очень хотелось бы попробовать пригласить сюда, к микрофону, чтобы исполнил человек, уже известный нашим зрителям. Вот Татьяна Пермякова, она никогда не пела под оркестр. Сможем подыграть? Как в лесу
склоном, где растут дубы. Собирала на поляне девушка грибы. Собрала грибов, и надо ей домой идти. Да тропинку нелегко найти. То валежник, то седые кочки, то трава густая. И грибы, грибы, грибочки, и грибы, грибы, грибочки, и калина, и малина, ягода, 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 ягода лесная. Позвала людей девчонка, и на этот крик вышел парень синеглазый, молодой лесник. Помогу, сказал он, коли надо, провожу. По дороге лес я покажу. И валежник, и седые кочки, и траву густую. Грибы, грибы, грибочки, грибы, грибы, грибочки, и калину, и малину, ягоду, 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 ягоду лесную. За орехами ходили много раз вдвоем, а потом сыграли свадьбу, свадьбу всем селом. И пошли сыночки, дочки, просто благодать, как грибочки всем не сосчитать. И во всем, наверное, виновата осень золотая. Сыроежки и маслята, груздя, рыжики, опята, и лисички, и волнушки, и веселые краснушки, неказистые сморчки, старички, боровички, земляника, ежевика, и черника, и брусника, и калина, и малина, ягода, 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 ягода лесная. Вот так. Не для меня придет весна, не для меня дон разольется, и сердце девичье забьется с восторгом чувств. Не для меня, и сердце девичье забьется с восторгом чувств. Не для меня, не для меня цветут сады, в долине роща расцветает. Там соловей весну встречает, он будет петь. Не для меня, там соловей весну встречает, он будет петь. Не для меня, не для меня журчат ручьи, звенят алмазными струями. Там дева черными бровями, она растет. Не для меня, там дева черными бровями, она растет. Не для меня. Не для меня придет тоска,
За стол родня вся соберется. Христос воскрес, из уст польется. Пасхальный день не для меня. Христос воскрес, из уст польется. Пасхальный день не для меня. А для меня кусок свинца, он тело белое вопьется, и слезы горькие прольются. Такая жизнь прождет меня. И слезы горькие прольются. Такая жизнь прождет меня. Нет для меня. Мы получили истинное удовольствие и большое наслаждение. Спасибо большое, ребята. Мы надеемся, что вы не последний раз у нас в гостях, и мы будем приглашать вас еще и на съемки, и на концерты. И на этом эмоциональном подъеме мы будем прощаться с нашими зрителями. И если вам понравилась программа, то пишите письма. Адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина».